Всем доброго времени суток. Вот у нас ДТ-75М. После капиталки часов, наверное, 20 наработки. И проблема в том, что стучит мотор. Или этот самый шатунный вкладыш. Или в этом самом, в поршне. То есть либо верхняя, либо нижняя головка шатуна. Как мотор собрал, был маленький стучок, напоминающий что-то клапана. И вот, короче, осенью поработал с плугом, и стучок стал сильнее гораздо. Сейчас вот выставил такую подобие эстакады, заеду, чтобы под него хотя бы залазить было легче. И снимать, потом скрывать. Блок у меня другой стоит, с другого мотора. У меня была проблема, что порвало нижний этот самый бугель на шатуне на третьем цилиндре. И просто шатун выбило через блок клиновалом. Клинвал не шлифованный, то есть все в пределах нормы. Единственная проблемную шейку я немножко восстанавливал, снимал большие эти самые задиры. Ну, там в одном месте был задир, я его немножко и потом уже просто одев поцелее вкладыш на шатун, провернул его с маслом, повозился немножко подровнял шейку. Может быть, в ней проблема. Может быть, шатуны у меня с другого мотора. Может быть, вытянутые шатуны. Все что угодно может быть. Ну, короче, надо вскрывать. Сейчас вот буду заводиться. Будем заводиться. Вот так вот. Сейчас будем сливать масло, снимать поддон. Изначально был стучок небольшой и что-то напоминающее, что поршня по клапанам бьют. А сейчас вот так вот стучит, короче, вот так вот. Вот он, стук.
Может, вкладыш провернула. Надо скрывать, смотреть. Я знаю, может, шейка прослабленная. Может, бугель вытянутый. Да хрен его, все что угодно. Так же все. Сейчас, где фонарик? Так там нигде щели нету. Сетчатка. Ладно. Будем вскрывать, смотреть. Как и предполагалось, провернула вкладыши. Причем оба. Даже немножко поджарила, сука. Вся проблема в том, что у нас коленвал негде шлифануть. Тракторный тем более. Это большая проблема. Все, станков нигде не осталось. А те, у кого остались, он говорит, даже от тяжелых микроавтобусов уже не беру коленвалы, потому что, говорит, просто жалко станок. А тут вот, сейчас фонарик возьмем. Чувствуется, конечно, пальцем. Что канавка есть. Но я думаю, поставить это N1, М2, наверное, вкладыши второго номинала. Или может сразу и ремонтного первого заказать. Это ставить, я думаю, потихонечку подтягивать, проворачивать коленвал. Смотреть, чего получается. То есть, может быть, даже один комплект на один шатун. Просто вкладышей запороть. Притереть немножко. И шейку таким образом. Как вариант. Ну, ладно. Будем дальше развлекаться. На сегодня пока все. Вот так, продолжаем танцы с бубном наши. Вот сегодня поехал, забрал вкладыши, заказал. Сегодня забрал. Второго номинала вкладыши. Стояли первого номинала. Разница между первым и вторым номиналом в 25 соток. Вкладыши, что немножко порадовало, конечно, ценник 34,50 евриков. Но вкладыши на СМД-31. То есть здесь на мои СМД-18 это 1,5 комплекта. Поэтому один комплект на один шатун можно запороть сейчас смело. Второй поставить. Ну а если нет, там думать. Либо шатуны попробовать поменять. Возможно, что шатуны немножко подрастянутые. Бугеля. Либо менять колено. Все-таки коленвалы у нас шлифуют, но шлифовка их стоит очень больших денег. То есть тракторный коленвал шлифануть, ну, будет стоить порядка 400-500 евро будет стоить. И вести его еще за 200 километров. Как бы одно единственное место, где у нас точат. Ну, не точат, шлифуют. Поэтому будем вот так вот колхозить. Либо мотор еще один покупать. Где вкладыши брал, прямо человек сказал, что тебе дешевле обойдется купить мотор комплектный. Не новый, но рабочий. Цена мотора порядка 500 евро. А что вот так вот. Ладно, что сейчас. Будем развлекаться. Ну, в общем, фокус не удался. Все равно стучок. Вот примерно такой же у меня был сразу после переборки мотора. Попробую как вариант поменять шатун. Может быть уже шатун разбитый. Нет, придется колхозить это с шейкой.
коленвал ставить другой. Это опять мотор вытаскивать. Опять та же капиталка. Ну, правда, шатуны, скорее всего, менять все. Не скорее всего, а все надо будет, да. Комплект хоть бушных брать. Я не знаю, сколько будет стоить новые. Нашел новые поршня по объявлению на него. Ну, все, надо будет собирать, значит, опять. А тут шейку. Ну, на нее брать ремонтный размер вкладыша и притирать просто. Колхозят так, таким методом. Так, просто вкладышем шлифуют шейку под размер. И собираю. В данном случае мне так проще сделать. Ставить на него мотор другой, ну блин. Или этот коленвал шлифовку отдавать. Я пока на технике денег не приносит она, практически в нее только вкладывать. Сам трактор мне в 2000 обошелся. И сейчас вот выложить пятихатку за это самое, за другой мотор. При том, что прежний блок я брал 100 с чем-то. Плюс прокладки. Да, но новые вкладыши все. Один новый поршень. Ну, где-то под 2 сотки мне встало. Вот оно и. А другой мотор брать, даже бушный, как бы он хорошо не заводился, его тоже надо будет перебирать. Поэтому трактор золотой получится. Катание, как это самое, впечатление, что поршня по клапанам бьют, но это не поршня. Мотор заводится изумительно. Если бы было что-то не в порядке с газораспределением, он бы не заводился нормально. Да и прокручивается вручную. То есть как бы тогда бы клапана в поршня упирались. Ну и несколько раз я клапана регулировал. Давление масла что-то большеватое. На больших оборотах так не прослушивается. А вот дальше отходишь, да, на малых, и слышно его. Ладно, хрен это, в игрушки играть. Надо быть колхозить, значит.